Достаточно часто рассказываю вам о конфликте в Кашмире. Это спорная территория между Индией и Пакистаном. Не так давно показывали мы сюжет о том, как, собственно, из-за чего этот спор возник и как его пытаются разрешить. Там сейчас последние недели снова горячо в Кашмире, снова какие-то столкновения. Пытались индийцы, смогли ликвидировать одного из представителей, из руководителей, идеологов сепаратистских групп, которые нацелены на откол, на отрыв Кашмира от Индии и присоединение его к Пакистану. Но на самом деле эта война не только сконцентрирована там, не только в Кашмире, и ведется не только при помощи винтовок, пулеметов, бомб и так далее. Война это еще и часто идеологическая, такая гибридная война. В ней используются, например, телепрограммы, радиопрограммы, фильмы и так далее. Очень много параллелей с попытками повлиять на украинцев, в том числе украинцев, живущих на временно оккупированных территориях, из России. То есть много параллелей с нашей ситуацией, с ситуацией войны Украины и России. Так вот, не так давно, несколько дней назад, Верховный суд Пакистана запретил вещание всех программ индийских, теле- и радиопрограмм, и еще и показ индийских фильмов в кинотеатрах. Похожий запрет действовал с 2008 года. Его каким-то образом несколько раз приостанавливали, какие-то исключения делали. Но в 2016 году запрет был снят в рамках попытки наладить отношения индо-пакистанские, в рамках попытки каким-то образом пойти навстречу, найти какие-то точки соприкосновения, найти, о чем бы можно было договориться, где бы можно было бы пойти друг другу навстречу. Вот тогда этот запрет был отменен. Снова начали крутить индийские фильмы в пакистанских кинотеатрах. Они, кстати, куда популярнее в стране, чем местная продукция. Очереди выстраивались для того, чтобы посмотреть эти фильмы. Снова можно было найти в радиоприемнике или по телевизору программы индийские, которые делаются условным, тогда он был условно, сейчас, вероятнее всего, безусловным индийским противником. Сейчас все это опять запрещено судом, причем суд, вынося такое решение, руководствовался недружественными действиями самой Индии. В высшем суде Пакистана было заявлено, что Индия сейчас старательно пытается лишить Пакистан доступа к пресной воде. А все дело в том, что большая часть воды, которая идет в Пакистан, используется как для питья, как для промышленности, так и для орошения сельхозугодий. Идет это либо вода от реки Инд, либо от притоков этой самой реки Инд, которые начинаются все в Гималаях и идут через территорию Индии сначала. Вот вы сейчас видите, да, эти притоки Инда, которые идут по индийской территории, обозначены голубым, а вот уже по пакистанской они обозначены зеленым. И вот по большому-то счету у Индии есть все возможности перекрыть эти реки, поставить дамбы. Да, то есть параллели тоже с украино-российским противостоянием, с коварно и воровски отобранным, отжатым Крымом и Северокрымским каналом перекрытым. Сами индийцы, кстати, говорят, что строят дамбы для, в общем, вполне себе хозяйственных нужд, а не для того, чтобы оставить Пакистан без воды, что никто не собирается препятствовать поставкам пресной воды в Пакистан, в соседнее государство, что все эти дамбы будут открыты и никто не может их никогда там перекрыть. Но пакистанцы понимают, что 80%, для понимания, 80% всей необходимой для сельскохозяйственной деятельности воды приходит как раз с индийской территории. 80%. То есть если вдруг эти дамбы действительно перекроют приток воды в Пакистан, все, можно сказать, страна окажется на грани голода, десятки миллионов людей лишатся возможности работать, возможности кормить свои семьи.
И фактически приходи и бери Пакистан голыми руками. Порядка 200 миллионов населения Пакистана, чуть-чуть меньше. Кстати, в Индии больше проживает мусульман, чем в самом Пакистане. Так вот, эта гибридная война сейчас перетекает, как мы видим, перетекает в буквальном смысле на дамбы. Кроме того, пытаются еще и регулировать вот как раз продукт культурный, который поступает из Индии. Есть уже громкие заявления от партии и от лидеров пакистанских националистов о том, что те люди, которые снимаются в индийском кино, те люди, которые выступают на индийской эстраде, имея при этом пакистанский паспорт, они предатели. А действительно, вот тогда, когда в 2016 году был отменен запрет на индийский культурный продукт в Пакистане, ряд достаточно популярных пакистанских и исполнителей, и артистов поехали в Индию для того, чтобы сниматься в кино, для того, чтобы выступать перед индийскими своими почитателями. И неплохо зарабатывали. Все-таки в Индии куда больше людей, в несколько раз больше людей, чем в Пакистане. И, в общем, по большому счету, многие посчитали, что стоит поехать в Индию заработать. Ну, как и некоторые украинские звезды посчитали, что несмотря там на оккупацию, войну и все прочее, можно спокойно ехать в Россию и зарабатывать там. Так вот, их сейчас подвергают всякого рода нападкам, оскорблениям даже, рассказывают о том, что они предатели, и что для того, чтобы продемонстрировать некую национальную солидарность, национальное единство, этим людям стоило бы покинуть сейчас Индию, стоило бы перестать сниматься в индийских фильмах, стоило бы перестать выступать перед индийской аудиторией, вернуться домой, вернуться туда, где их ждут, туда, где их родина, туда, где они, собственно, и стали звездами. Но вот пока никакой реакции от этих людей мы не услышали. Ну, может быть, услышим в ближайшее время, хотя... Насколько я понимаю, и опыт подсказывает, что люди всюду одинаковые, и если кому-то, как некоторым украинским звездам, деньги дороже, чем какое-то представление о чести и совести, то почему у пакистанских звезд как-то должно быть иначе?